Усім привіт! на каналі Space. Сьогодні ми продовжуємо проходити Far Cry 5. Ми зупинилися в минулі серії на цьому блокпості, будемо захоплювати оцей блокпост зі сектантами, звісно, нашому лігору. Попробуємо поставити патрони, як не знаємо, у нас закінчились, так що. Можемо проти сектанта. Ніхто нічого не бачив. Так, все. всё. Зараза мы аккуратно постараемся чуть-чуть лепить Не-не, это зло подцепало.

Еще один. Больше всего Аккуратно. Ну, пока что все в да? Я Так. Ну, своего автомата. Рискнуть Ого! Я знаю, что ты Всё же? Спокойно, ну все, вам хана Секта Некая допомога вам не поможет Дядя Всё? С ага, вижу Добро, да что у меня такие фанни компасы Ой, блин, перегрелся, перегрелся не лазер. Оу, oh, контузово. Они что, снова шмаляют за ракетами, блин? Так, мы не лисари. Да? Тихо-тихо-тихо. Захопано. Кто сомневался, а? станция наша. Красиво. О, новая машина доступна. Спасибо, что выручили. Без проблем, Кота. Тут можно залутаться. Треба кучу всякого говна знайти, щоб його потім файно продати. І накупити нам літак так уже нарешті. Тобі, копим, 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 не можемо не купити. Аже може і безплатно бесплатно якщо будемо захоплювати это дедалі. Не знаю. Так, я пропоную продати, поки э, оця шкіра не спортилась, та що в нас є. Ні-ні, це ніколи продукти. Магазин? Та багато ми не заробимо. Дуже проблема в нас з грошима, але кстати, навики, навики, навики. Магазин, навики, навики, Навике, навики. Вон навики. Давно не смітт. Так це шо у нас? Навики. Ну, это типа больше инвентарь, это разум не А можно акулу качнуть нормально тут? Акула... Ага, ясно. Покажем. Так, с ведмечки у нас тут Качаем. Вот это тоже качаем. Это просто будем качать, это просто потратим все, если нормально. <веседжет> Эй, подойди. Из Один из наших пытался предупредить какого-то приезжего про сектантов, но парень просто послал его, сказал меня не убили ни пираты, ни чокнутые диктаторы. А уж секта точно может поцеловать меня в жопу. Стоп, пираты противо? Пираты Васа? Я знаю, ты делаешь все, что можешь. Стараемся, стараемся. Кстати, а там же есть точка. Тут же можно якось... Куда мы там ехать, да? Так, сюда можно аж типа шведку. И не париться его. Блин, забыл боеприпасы купить. придется лазером. Их спели эту это Не, ну, мы майже все идеально сделали. Все поставил, слава блин, зараза. Там просто треба долго. Закинь ты доберешься до того странного ничего пира. Ой, пирата, блядь. Давно, кстати, видосик по Far Cry 3 был, но... Может, и будет. А может, и... Трохи затянется. Стоп, компас. Что компас не показывает мне дорогу? Не сюда, да? Так, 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 так. Я к мне, не Мы на какие горы. У меня жопа не разбита. Опа, а вот это интересно. А, это просто труба. Я думаю, тут будет лабиринты, халявы какие-то файны. Не знаю. Ну, допустим, мечка какая-то, и там будет пару баксов. Так, патроны. А, нет, патроны есть у меня.

Я специальный агент Уиллис Хантли. Самый главный уже какое-то время следит за вратами Эдема. Мне дали задание разобраться с этой ситуацией. Но прыщавые умники в Ленгли сказали мне, у нас, дескать, экономика участия, и прежде чем мы поможем тебе, ты должен сделать кое-что для нас. Так что, как в турецкой бане, ты потрешь спинку мне, я тебе. Простите, мой французский. Давай в машину, объясню по дороге. Кто за Я за

в веселой семейке Иосифа. Он где-то спрятал эту пленку. А где выйдешь ты? Я его выманю, а твоя задача отследить его до тайника и вернуть мне пленку. Сделай это ради своей страны, а страна поможет тебе с сектантами. Спасибо, давай сам помогай. А я из-за Америки жопу дерти не буду. На Америкосе сами разбираются своими проблемами. Я знаю, що ти кидала скорость вс. По твоїй морді видно. І написано на твоїй лиці що ти кидала. Так це Это с тошовной. Он разли таком. Так, снизу. А ні, це просто гараж. Тут, ты ж же захопили, ми тут були Але не луталась на камеру. Чи не було? Я вже не помню так само. Бабло! Четыре тысячи! Нормально. Заживем. И трошки патроны не то не там. Они а, приходят. Зараз найти патроны до полумета будет тяжко. Так, что, там нічого. Хтось походу загорів на своей роботі Прекрасно, чудово. Ну не знаю, чи чудово. На жаль, нам тут нічого робити. Блин, трабушка купе эту сумку для... Ну типа за... чтобы бишь сброинусли. Лох и мысль. Оп. Вся бобок. Не могу смотреть на все эти костры. На каждый встает. Я жду от перенапряжения. 80 баксов. И так же не коштует И так же не коштует 500 баксов. кстати Кстати, можно развалить зараз, типа. когда для кстати. Раз... Знешить эту, эту статую. Можешь и сдать. А он не факт. Прикиньте, зараз пройдемо всю грубо башу. Ра пойдем. Вс. Блин, главное Ми біжимо до башні, так? точки того. А що, не можна? Бег. Бігти треба. І акуратно бігти, а не опали так. Нормально. Хотя бы халяв не летал, нарешь еще. И секта, блин. Ну, ты куда? Без воды не сможет стрелять, и Требуется так, чтобы они меня не заметили. А я нашел лодку, а есть шанс,

Боже, как раз не <звучит> Нормально. <звучит> сапа. Это видимо Сапа, а то нет. <звучит> Леск. Ося, на лося, прикинь, на с тези сапой. Одной ногой в Кстати, мы же в тихоте шли в Ефайне на нас, а? Я думал, мы зараз, блин, сядем в летак. С жопы. Ты телевизор. Бля, никто не красуется ламповым телевизором. Ну може, ти скористуєшся старших, але нами я їх вже давно не бачив. Стоп! Блін! Я переберу сюда! Меригион! Не той! Хорошо, окей! Ну нічого. Це ще я мав зрозуміти, коли е, до нас позвонив якийсь чувак. Ну коротше, я думаю, на цьому будемо закінчувати. Все вже так затягнулись. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал, жмите на лайк, Всем удачи, хорошего настроения и пока, давай. До наступного встреч.